Алданский район подвел итоги 85-летия со дня своего образования. Мероприятия, посвященные дате, проходили в поселениях на протяжении всего года и завершились торжественным собранием, где отметили трудовые подвиги алданцев. С неподдельным воодушевлением и теплотой вспоминает ветеранов золотодобывающей отрасли Алданского района экс-директор комбината «Алдан-Золото» Михаил Брук. Он помнит их по именам и по профессиональным отличиям. На этой фабрике лебединской возникали проблемы, потому что там много разных технологических трубопроводов. И уже даже настолько там все было варено-переварено, что забывали, а куда эта труба идет, откуда и куда она приходит. И вот Владимир Иванович был один из тех, кто точно знал, какие трубы куда идут, значит, вот вместе там с технологами, обогатителями. Заслуги людей славились с большой сцены Дворца культуры, отмечая их государственными наградами и благодарственными письмами. Таким образом подвели итоги мероприятий, посвященных 85-летию образования Алданского района, которые проходили на протяжении всего года. Финалом этого праздника, который здесь сейчас, мы покажем наше единство, потому что если все поселения находятся в одной единой связке, то, соответственно, те вопросы, которые ставит перед нами общество, ставит перед нами население, мы обязательно решим. Славные традиции индустриального первенца республики, заложенные старожилами, продолжают молодые алданцы, которые осваивают новые производства и развивают экономику района и республики. Люди возвращаются в Алдан. Алдан должен ожить заново. И многие инвестиционные проекты, которые будут вкладываться в Южную Якутию, которых мы ждем, они проходят через тернии, они не могут обойти прямо так сегодня, а мы хотим так быстро. Они придут в Алдан. И эти инвестиции в основном будут ваши земляки-алданцы. Те люди, которые стояли у истоков того, чтобы здесь привлекалось промышленное производство, чтобы были построены объекты инфраструктуры. Трудовые подвиги алданцев в годы Великой Отечественной и в послевоенное время нашли отражение в законодательной инициативе с мест, которую поддержали депутаты парламента Якутии. 3 депутатов от Алданского района дали свое согласие выступить соавтором законодательной инициативы, поступившей в Законодательное собрание Республики Саха-Якутия о присвоении городу Алдану статуса города трудовой славы. И еще одна знаковая новость о трудовых достижениях прозвучала в этот день со сцены. Горнорудная компания «Алдан-Золото» досрочно выполнила план, добыв в начале декабря 4 тонны 200 килограммов золота. Руслан Павлов, Дмитрий Заливин, НВК «Саха», Алдан.